Вот он, наш дымоход. Совмещено воздух, воздух, дым. Запах идет вот в эту. Это как раз, ну, уже определили, что это вытяжка из кухни, и через нее пахнет. То есть во время топки заворачивает туда, получается, что попадает в помещение. Крышку уже открутил, под крышкой сюрприз, бетонное перекрытие. Сейчас буду разрезать. Ну вот, я вырезал. Тут было закрыто. Снял туда плиту. И тут, как всегда, сюрприз какой-нибудь. Не знаю, видно, не видно. Шахта в 1,5 кирпича. Фиг поймешь. Не 130, тут на 140, может на 150. Да, на 150, наверное. Зачем она в 1,5 кирпича, я не знаю. Они тут все сделаны в 1,5 кирпича. То есть и дымоход в 1,5 кирпича, и вентиляция тоже такая сделана. Вот, да. Ставить буду вот этот элемент, переход с кирпичной шахты. То есть она должна была быть вот такая. Буду ставить этот элемент, сейчас вырежу в бетоне. Посадочная, и устанавливаю его. Ну, буду нахлобучивать крышку. Так, чтобы у меня туда вовнутрь ничего не падало, я сначала положил, выглядит это примерно вот так, человейку, чтобы она была опорой. Вот, все, в дымоход у меня ничего не летит. Сюда хоть кирпичи бросать. А, кстати, прикол, да. О, как обычно. Все по норме. Деревяшка. Пена, которая уже вон такая веселенькая. Это все в дымоходе. Все как обычно. Ну что, установил я этот элемент. Прорезал плиту. Сначала так отрезал. Теперь сейчас это все заложу вот так вот. Чек, чек. Ну что, все готово. Вот так вот козырек будет. Сейчас с земли покажу. Вот так вот. Все просто. Для чего я это все делал? Когда дымоход и воздух, ну, вытяжка, выходит на один уровень, что происходит? Если вытяжка из дома естественного побуждения, то она иногда работает на втягивание. Зимой это не так выражено, а вот в летний период она может работать и туда, и обратно. И когда это все находится на одном уровне, дым из прибора, там какой у вас камин, печь, да, может затягиваться в помещение через вентиляцию. Для этого я дым вывел выше, сантиметров где-то на 60, может даже больше. Да, сантиметров на 60. На 50, в принципе, хватает. Выводите выше, и все. Дым рассеивается, уже не попадает в дом через вентиляцию. Все, пока.